что отсюда, вот здесь стоя, никого не видно. Alors, mais je vous entends. Но я вас слышу. Donc, ok, j'aimerais bien entendre les personnes qui sont ici aujourd'hui pour la première fois. Ils sont dans une présentation jeunesse. Я хотел бы сейчас услышать тех, которые здесь впервые. Те, которые пришли сюда впервые, чтобы поучаствовать в презентации Jeunesse. Il y en a? Есть такие в зале? Ou si vous voulez, vous levez la main. Levez la main. Или, если хотите, можете руку поднять. Покажитесь мне. Les invités. Гости, приглашенные сегодня. J'en vois, il y a beaucoup d'invités. Вижу, много гостей. Déjà, je voudrais vous féliciter d'être là. Во-первых, я хотел бы вас поздравить с тем, что вы здесь. Okay, j'aimerais bien, je sais pas si on peut me mettre le timing, ou alors je vais surveiller le timing. Не знаю, можно ли мне как-нибудь показывать время, или поставить экран с временем, или я сам буду тогда контролировать. Ok, je vais raconter un tout petit peu sur moi. Я немного, значит, расскажу вам о себе. Mais mon message s'adresse surtout aux invités. Bien sûr. Но главным образом я, конечно, буду обращаться к приглашенным. Demain, on fera de la formation. Завтра мы будем давать обучение. Donc, je suis né sur la Côte d'Azur. Значит, я родился на Лазурном берегу. Et bon, la Côte d'Azur, effectivement, quand je dis ça, généralement, les gens ils disent waouh, quelle chance. Обычно, как только я начинаю об этом говорить, говорю «Лазурный берег», сразу люди реагируют одинаково, они говорят «как повезло, вау». La Côte d'Azur, Лазурный la mer, les берег, montagnes. море, горы. La Côte d'Azur, c'est du luxe tout le temps. Лазурный берег – это один бесконечный люкс, роскошь. D'accord? Et beaucoup de gens aiment la Côte d'Azur, aiment bien y aller, y passer du temps, passer Очень une semaine. многие любят ездить на Лазурный берег, проводить там время, отдыхать. Et moi, je suis né là. А я там родился. Et si vous voulez, de naître et de vivre dans un endroit comme ça, Я скажу вам, что родиться и жить в таком месте, bien sûr, c'est très agréable. конечно же, это очень приятно. Et en même temps, И одновременно j'ai eu le sentiment toute ma jeunesse il me manquait quelque chose. всю мою юность у меня было такое ощущение, как будто мне чего-то не хватает. Vous savez, j'ai été élevé par une maman merveilleuse qui a élevé sa fille et son fils toute seule. Вы знаете, меня вырастила мама, прекрасная мама, которая была мать-одиночкой, растила одна сына и дочку. Mais il n'y avait pas de papa à la maison. Папы не было дома. Et ma mère était caissière dans un magasin. Мама, она была кассиршей в магазине. Donc il n'y avait pas de moyens, on vivait pas au niveau de la Côte d'Azur. Так что не было у нас особых средств. Мы жили не на уровне Лазурного берега. D'accord? Et à chaque fois, Каждый раз, même quand j'étais petit, даже когда я был маленький, il y avait un sentiment de... было такое ощущение у меня, Il y a quelque chose qui fonctionnait pas. что что-то не срабатывает, что-то не так. J'avais une drôle d'impression. J'ai eu ce sentiment pendant très longtemps dans ma Такое vie. странное ощущение, и довольно долгое время еще меня преследовало оно в моей жизни. Довольно долго. Et ça me touchait déjà même quand j'étais petit. Меня трогало еще в самые юные годы, когда я был совсем маленький. Ok, vous voyez toutes ces belles choses qu'on voit à l'écran. Все эти красивые вещи, которые мы видим на экране, C'est juste une toute petite partie de ce qu'on voit sur la Côte d'Azur. это всего лишь одна маленькая часть того, что мы видим на Лазурном берегу. Alors même un enfant, il peut être touché, vous savez. И Par даже exemple, ребенка это может цеплять. Вы знаете, вот, к примеру, je vous donne un exemple. я дам вам пример. Comme ça. Вот так. Ouais. Vous voyez, ça c'est la mer, c'est Вот les plages. видите, море, пляж. Non, c'est la Côte d'Azur. Нет, это не Сочи, это Лазурный берег. Ok. Vous voyez les plages. La différence avec Sochi, c'est qu'à Nice, il y a des pierres par terre. Вот видите, разница с Сочи какая, да? Это то, что в Ницце там очень каменистый пляж. Vous voyez, si vous regardez bien, il y a des pierres. Вот если вы посмотрите внимательно, видите, сколько камней, гальки. Même quand on met la serviette par terre, quand on se couche. Когда ты постелишь свое полотенце и ляжешь на него, вау. Souvent, il faut déplacer quelques pierres. И часто приходится потом переворачивать камешки под своей спиной. D'accord? Et vous pouvez remarquer, si vous regardez bien cette photo, Если вы посмотрите внимательно на это фото, vous voyez que вы видите, il y a une barrière. там стоит забор. Vous voyez, il y a une barrière. Вы видите, Il y a deux plages différentes. есть два отдельных пляжа.
Et quand on est enfant, И когда ты ребенок, eh bien avec ma maman, on allait jouer sur ces plages. вот я, к примеру, со своей мамой, мы ходили на такие пляжи, я ходила играть с ней, Mais encore une fois, il y avait une barrière. но опять-таки стоял забор. Et vous savez, dès qu'on passait cette barrière, il y a tout de suite quelqu'un qui venait nous voir et qui nous disait « Les enfants, allez jouer là-bas ». И как только мы переступали эту границу, заходили за этот забор, обязательно кто-то подходил к нам и говорил: дети, давайте, идите играйте, вон туда. Et pourquoi? Parce que de l'autre côté de cette barrière, Потому что на другой стороне, с той стороны этого забора, c'était un type de plage différent. это был совсем другого рода пляж. Une qualité de plage différente. Качество пляжа Vous другое. voyez des matelas, des parasols, Там стоят зонтики, там стоят, есть матрасы, транзаты, les cocktails. коктейли. On voyait bien que les gens qui étaient de l'autre côté de cette barrière, ils vivaient d'une manière différente. Мы прекрасно видели, будучи детьми, что те люди, которые лежат там, на том пляже, за этим забором, они жили иначе, чем мы. Et ça m'a, depuis tout petit, ça m'a donné un sentiment. Еще когда я был совсем маленький, сейчас с тех времен это дало мне ощущение. Je me rendais bien compte qu'il y avait vraiment deux types de vie différentes. Я осознавал, прекрасно осознавал, что есть две жизни, Il y avait ceux, разные виды жизни. il y avait ceux qui avaient des possibilités que j'avais pas. Были те люди, у которых были такие возможности, которых у меня не было. Okay? Et sur la Côte d'Azur, en permanence, vous voyez, le luxe tout le temps. А на Лазурном берегу, вы знаете, постоянно, когда вы живете, вы сталкиваетесь с роскошью. Et il me semblait que j'étais du mauvais côté du mur. Мне казалось, что я оказался не на той, на плохой стороне Voilà стены. le sentiment que С j'avais. другой стороны, понимаете, не с той, которой надо. Вот такое у меня было ощущение. C'était que cette barrière, elle était tout le temps là. Этот забор, он постоянно стоял. Tout le temps. Постоянно. Ok? Et j'ai commencé, je suis Yeah. devenu adolescent et puis j'ai Стал appris un подростком. métier. Потом я выучился профессии. J'ai appris un métier, oui. Да. Ok. Я выучился профессии, получил профессию. Et mon monde, c'était ça. Voilà. Moi, Voilà ce que oui. c'était mon monde. Вот что это было. Вот Vous такой savez. был у меня мир. Certains d'entre vous comprennent pas ce que c'est, d'autres comprennent. Некоторые из вас, они не понимают, что это такое, а другие поймут. Mais c'était mon monde en tant qu'électricien. Но вот такой был мой мир, когда я был электриком. Donc à cette époque-là, Так вот в те времена j'aime bien dire qu'à cette époque-là, mon métier c'était d'allumer des ampoules. мне нравится иногда говорить так, что в те времена моей работой было зажигать лампочки. Et ce que j'ai appris dans ce processus, И что я выучил в этом процессе? quelque chose d'intéressant, c'est Что-то que интересное, это то, что dans le monde du bâtiment, в мире строительства, ok, pour ceux qui connaissent un peu, mais je peux для vous тех, кто expliquer, разбирается немножко там, да, и я вообще могу объяснить, dans le monde de la construction, то, что касается строительства, les électriciens, электрики c'est ceux qui arrivent en premier sur les chantiers это те, кто приходят первыми на площадку стройки. et qui partent en dernier. И те, кто уходят последними. Они же уходят последними. Et le travail d'un électricien, il ne se voit jamais, sauf quand le client arrive et qu'il allume la lumière. И работа электрика, она никогда не видна. До того момента, пока не приходит клиент и не включит C'était свет. assez frustrant. Это было достаточно коробило, вот так Parce сказать. que, Выбивало из колеи. par exemple, les peintres, К примеру, маляры, ils restaient 1 mois, 2 mois sur le chantier, маляр, он оставался месяц-два на стройке. mais quand ils étaient passés, waouh, Вот он побывал там, да, ушел, и все заходят, и вау, tout avait changé. все изменилось. C'était la même chose avec le carreleur, avec les autres métiers. То же самое было с теми, кто клал плитку, там, облицовку, еще что-то, со всеми другими разными профессиями, разные профили. Donc, c'est un peu un parallèle que je fais avec le métier de networker. Это немножко параллель своего рода я провожу с профессией сетевика. Parce que dans le network marketing, Потому что в сетевом маркетинге on n'allume pas les ampoules, мы зажигаем не лампочки, on essaye d'allumer les gens. мы пытаемся зажечь людей. Et souvent, И очень eh bien, часто dans le processus, on voit pas le travail qui est fait. в
В процессе не видно той работы, которая делается. Mais à un moment donné, les gens s'allument. В определенный момент люди, они зажигаются. À un moment donné, ils comprennent. В определенный момент они понимают. Et j'aime ce parallèle entre mon ancien métier et mon nouveau métier. И мне нравится эта аналогия, эта параллель между моей старой профессией и новой профессией. Ok? C'était une petite parenthèse. Это было такое небольшое отступление в скобках. Mais voilà, ça c'était mon métier, c'était mon monde. Et Это была моя профессия, это был мой мир. pour ceux qui voient derrière les instruments, le plus grand salaire qu'on peut espérer aujourd'hui, après des années et des années et des années et des années d'expérience, Вот видите, тут стоят инструменты на сцене, но, может быть, сможете за ними разглядеть. Там есть табличка зарплаты. Самая высокая зарплата, которой возможно достичь после многих-многих лет опыта, когда ты достигаешь высочайшего уровня категории электрика. aujourd'hui en France, Сегодня, на сегодняшний день во Франции, je sais pas en Russie, я mais не en знаю, France, как в России, но во un Франции, électricien qui est devenu presque ingénieur, c'est-à-dire qui электрик, который стал практически инженером, a 20 ans d'expérience, то есть у которого там 20 лет опыта, il peut prétendre à un salaire de 2800 € mensuels. может претендовать на зарплату 2800 евро в месяц. Ok, voilà, c'était mes perspectives, c'était mon futur. Это были мои перспективы, и это было мое будущее. Et donc c'est pour ça que j'étais à la recherche d'autres choses dans ma vie, parce que j'avais compris que c'était pas grâce à ce métier que j'allais passer de l'autre côté du mur. Вот почему я искал какие-то другие возможности для себя в жизни, потому что я прекрасно осознавал, что не благодаря этой профессии я смогу перейти на другую сторону стены. Alors j'ai eu beaucoup de chance, Так что мне очень повезло. beaucoup de chance, parce qu'un jour, Потому что однажды quelqu'un m'a invité кто-то меня пригласил. en 1992. Это было в 1992 году. Je me suis retrouvé dans une salle comme ça. И я очутился вот в таком зале. C'était une présentation qui a duré maximum 1h30. Это была презентация, которая длилась максимум 1,5 часа. Et il y a quelqu'un, j'ai pas tout compris au départ. Я слушал, но я не все понял сначала. Mais cette présentation Но эта презентация a changé tout le cours de ma vie. изменила всю мою оставшуюся жизнь. C'est pour ça que depuis des années et des Вот années, почему уже многие годы, quand je sais qu'il y a des invités qui écoutent, когда я знаю, что есть гости, приглашенные, которые слушают, je pense qu'à eux. я думаю только о них. Je me dis, ce qui se passe aujourd'hui, ça peut complètement changer la vie à quelqu'un. Я говорю себе, то, что происходит сейчас, здесь оно может полностью изменить чью-то жизнь. Ok, comme ça l'a changé pour moi. Как это произошло со мной? Alors vous savez, Так вот, вы il y a знаете, une personne qui parlait de vendre des lessives. тот человек, он говорил там о том, чтобы продавать стиральные порошки. Ok, à ce moment-là, je me suis tourné vers Christian, la personne qui m'a invité. И в тот момент, сидя там, я обернулся к Кристиану, человеку, который меня пригласил. Il m'a dit, chut, écoute jusqu'à la fin. Он мне сказал, ты послушай до конца, послушай. Et puis il y a quelqu'un qui a présenté un plan de marketing et qui a fait des ronds et des ronds. А потом вышел человек, который начал представлять план маркетинга, и он рисовал кружочки. J'ai pas compris grand-chose. Я ничего там до конца не понял, Mais à la fin, но в конце il y a un leader qui est venu. вышел лидер. Et il a dit des mots И он сказал те слова, qui m'ont touché. которые тронули меня. Il a dit des mots И он сказал слова, de choses que je recherchais depuis que j'étais tout petit. такие слова о тех вещах, к которым я стремился еще с тех времен, как был совсем маленький. Il a parlé de quoi? C'était quoi ces mots? О чем он говорил? Какие это были слова? Il a parlé Он говорил о d'aide. помощи. Помощи. Vous savez, quand j'étais dans cette présentation, j'étais entrepreneur. J'avais mon entreprise et j'avais 12 employés. Вы знаете, когда я был тогда на той презентации сидел, я уже был предпринимателем, у меня была своя фирма, и в этой фирме у меня было 12 наемных работников. C'était ma troisième entreprise. Это было мое третье предприятие на тот момент. Parce que j'avais perdu les deux premières. Я уже потерял к тому моменту 2 первых. C'était difficile. Это было тяжело. Et il n'y a personne qui m'aidait. И никто мне не помогал. Quand un architecte me donnait des plans d'immeubles et me disait « Fais-moi ton prix », Когда архитектор мне давал план здания будущего и говорил,
Сделай мне смету, цены. J'étais obligé de le faire tout seul, il n'y a personne qui m'aidait. Я вынужден был сидеть и делать это один. Никто мне не помогал. Et combien de fois pendant le Сколько week-end, раз выходные, pendant le week-end, dans mon bureau, j'étais en train de me dire, mais qu'est-ce que je dois faire là? сидя в своем кабинете, я сидел и думал, и говорил себе, что мне делать? Ok, quel prix je dois appliquer là? Как? Какую же цену мне поставить? Et si j'allais voir, vous savez, l'entreprise à côté, А если я шел к какой-то фирме соседней там, en leur demandant, я спрашивал, est-ce que vous pourriez me donner quelques conseils? а вы не можете мне дать несколько советов? Ils m'auraient dit quoi? Что бы они мне ответили? Va jouer! Pardon. Va jouer! Иди куда-нибудь, гуляй там. Va jouer! Иди гуляй. C'est la même chose, on est dans une dynamique où il n'y a personne qui nous aide. Мы тогда в такой динамике, в таких ситуациях, когда предприниматели, когда никто нам не помогает. Donc, Так вот, quand ce leader il a dit ici, on va vous aider. когда тот лидер, он сказал, здесь вам будут помогать. Vous n'allez pas recevoir une aide théorique, mais vous allez recevoir une aide de la part de personnes qui ont déjà fait le chemin avant vous. И вы будете получать не только теоретическую помощь, вы будете получать помощь от лидеров, практиков, которые уже прошли этот путь до вас. Des gens qui sont intéressés dans votre succès. Это люди, которые заинтересованы в вашем успехе. Waouh! Вау! Rien que ça, c'était l'argument Одно это уже было аргументом. qui allait m'aider, qui allait me faire décider de démarrer. Помогать это уже подтолкнуло меня к тому, чтобы решиться. Mais il a parlé d'autre chose aussi. Но он еще говорил о другом. Что? Работа? Лучше, да? Спасибо. Liberté. Свобода. La liberté. Wow. Свобода. Vous savez, on n'est jamais totalement libre. Мы никогда не бываем полностью свободными, Mais j'avais envie de plus de liberté. но мне хотелось иметь больше свободы в жизни. J'ai quitté l'école très vite Я рано закончил учебу в parce que школе, je m'y sentais pas bien. потому что я чувствовал там себя нехорошо. J'ai été apprenti, Я пошел учиться, на профессию получать. j'ai appris mon métier d'électricien. Стал подмастерьем, выучился профессии электрика. Ok, puis j'ai été pendant 3 ans, j'ai travaillé pour une grosse entreprise. Потом я пошел и 3 года работал на одну очень крупную фирму, Et je suis parti parce que j'étais pas bien. потому что мне было там нехорошо. J'ai créé ma propre entreprise Я открыл свое собственное предприятие, et je me rendais compte и я осознавал, que что j'étais enfermé dans un autre type de système. я был замкнут в другом типе системы. Être entrepreneur, c'est aller vers la liberté. Это идти к свободе. Ok, être entrepreneur, c'est aller vers la liberté. Быть предпринимателем – это идти к свободе. Mais quelque part, c'est aussi s'enfermer un peu plus dans des situations où on ne peut pas sortir. Но в какой-то степени это одновременно, при всем при этом, замыкать себя в какие-то рамки, в какие-то ситуации попадать, с которых ты не можешь выйти. Donc, ça m'a touché aussi. Так вот, это меня тоже зацепило. Ok? Perspective. Перспективы. Il a parlé de perspective. Он говорил о Et перспективах. c'est ce que j'avais faim de perspective dans ma vie. Вот этого я жаждал перспективы получить в своей жизни. Je voyais pas comment j'allais accéder de l'autre côté de ce mur. Потому что я не видел, как я смогу попасть на ту сторону стены, Où tout me semblait plus vert comme sur ce slide. где все мне казалось намного зеленее, как на этом слайде. D'accord? Donc, Зеленее трава. c'est des mots qui m'ont touché. Так вот, эти слова меня тронули. Il a parlé de développement personnel. И он говорил о личностном развитии. J'étais déjà dedans. Я уже был в этом. Je lisais Carnegie, je faisais des séminaires Carnegie, Я читал Кернеги, я был на семинарах Кернеги. j'avais faim. Я жаждущий был, голодный. Я жаждал учиться. Je cherchais en permanence le chemin pour passer ce mur. Я постоянно искал дорогу, которая бы позволила мне перейти на другую сторону стены. Et ce leader a И dit, этот лидер сказал, je peux dire son nom, il s'appelle Yves. я могу даже имя его назвать, его зовут Ив. Yves Menkiki. Ив Мейкики. Aujourd'hui, il est à Genève dans une autre organisation. Сегодня он в Женес, в другой организации. Ok?
Et il a effectivement dit, ici, On vous allez peut changer. Здесь вы изменитесь. Vous allez devenir la meilleure version de vous-même. Вы станете лучшей версией самого себя. Ensuite, Дальше. il a parlé de quoi? Он говорил о чем? Il a dit Он сказал, qu'on allait gagner, qu'il y avait une possibilité de gagner beaucoup d'argent, что была возможность заработать много денег, qui était complètement liée à la capacité d'apprendre. которая была полностью связана со способностью к обучению. D'accord? Et ça me plaisait parce А que это j'avais мне faim. нравилось. Мне нравилось, потому что я жаждал учиться. J'étais prêt à apprendre. Я был готов к J'étais обучению. une éponge. Я был как губка. Ça vient peut-être du fait que j'ai jamais eu de père. Может быть, это исходит от того факта, что у меня никогда не было отца. Dans ma vie, j'ai su prendre partout. В моей жизни я научился брать отовсюду. D'accord? C'est faire d'un inconvénient un avantage. Это означает превратить минус в плюс, в свое преимущество. J'étais très coachable, Значит, я был очень обучаемым, открытым для обучения. hein? Très ouvert. Очень открытым. Et je me suis dit, moi, И я себе сказал, si ребята, mes revenus ils sont liés à ma capacité d'apprendre, je vais gagner beaucoup d'argent. если мои доходы здесь будут связаны с моей способностью к обучению, то я заработаю кучу денег. D'accord? Et dernier point, И последний пункт. quand j'étais petit Когда я был маленький, et quand j'ai grandi, и когда я вырос, je vivais devant l'aéroport, я жил перед аэропортом. devant la piste. Прямо вот рядышком проходила взлетная полоса. Alors je peux vous dire que pendant des années et des années et des années, Так вот я могу вам сказать, что многие годы, j'en ai vu partir des avions et revenir. уж сколько я видал этих самолетов. Прилеты, взлеты, улеты. Non seulement je les ai vus, mais je les ai entendus aussi. И не только видел, но и слышал эти самолеты. Parce que à chaque avion, j'ai les oreilles. Потому что с каждым самолетом мы затыкали уши. Ok? Mais souvent, Но часто j'étais sur le balcon et je regardais ces avions. я все-таки стоял на балконе и смотрел на эти самолеты. Et je rêvais de pouvoir être un jour dans ces avions. И я мечтал, что однажды я полечу в одном таком самолете. Ok? Et ce leader, il a dit, И этот лидер сказал, vous allez voyager. вы будете Si путешествовать. vous aimez les voyages, c'est un business pour vous. Если вы любите путешествия, этот бизнес для вас. Et ça, c'était la cerise sur le gâteau. И это была вишенка на торте. C'était le mot pour m'achever complètement. Слово, которое он сказал, это было, чтобы меня добить. C'était le mot qui me disait, waouh. Это было слово, которое заставило меня сказать, вау. Enfin, je vais voyager dans le monde entier. Наконец я смогу путешествовать по всему миру. Et vous savez quoi? И вы знаете что? Il n'a pas menti. Он не соврал. Tout ça, Все это on l'a eu, je l'ai eu. мы получили. Я получил. La qualité de vie, la Качество liberté, жизни, les voyages, свобода, l'argent, путешествия, beaucoup d'argent. деньги, много денег. Ça n'a pas toujours été facile, Это не всегда было легко. mais la qualité de vie, Но качество жизни, elle est là. оно здесь. D'accord? Donc, j'aimerais vraiment vous Так dire вот, я à tous les действительно invités хотел бы вам сказать всем гостям ce soir, сегодня вечером, si vous ne dormez pas bien, если вы будете плохо спать, c'est très bon signe, это будет очень хороший знак. très bonne chose. Это будет очень правильно. Rencontrez la personne qui vous a invité, posez-lui toutes les questions. Подойдите еще к человеку, который вас сюда пригласил. Задайте ему все вопросы. Ok, n'ayez pas peur, Не бойтесь. tout va bien, Все хорошо. tout est super avec Jeunesse. Все здорово в Женесе. Ok, donc, Так вот, moi tout ce que je peux vous dire, вот я все, что я могу вам сказать. je vous ai pas fait un show aujourd'hui. Bien sûr, il y a des slideshows, mais Я сегодня не устраивал вам спектакля, шоу. Конечно, тут были слайд-шоу. j'essaye vraiment de partager avec vous le fait que Я здесь стоял и пытался поделиться с вами действительно j'ai passé le mur. тем фактом, что я прошел через стену. J'ai traversé le mur. C'est ça que tu dis?
Я прошел через стену. Ok, vous pouvez le faire aussi. Вы тоже можете это Si vous сделать. avez le même sentiment que moi, Если у вас такое же ощущение, что и у меня, pendant des années et des années et des années, многие годы, jusqu'à l'âge de 34 ans pratiquement, практически до возраста 34 лет, ok, jusqu'à l'âge de 34 ans, до возраста 34 лет, je me posais la question, я задавал себе вопрос. est-ce que j'ai le karma de rester pauvre? Это что, моя карма оставаться бедным всю мою жизнь? Je me sentais pas pauvre, Я не чувствовал себя бедным, mais но je voulais accéder я à хотел tout ce que je voyais autour de moi. получить доступ ко всему тому, что я видел вокруг себя. Et si vous vous sentez comme ça И aussi, если вы тоже чувствуете себя так, ben aujourd'hui c'est une fenêtre qui s'ouvre vers ces possibilités. сегодня перед вами окно, которое распахнуто к этим возможностям. Et si И если dans un an, через год, dans 2 ans, через dans 2, 3 ans, через 3 года, vous avez toujours, pour certains, некоторые по-прежнему les mêmes problèmes, будете иметь те же проблемы, vous n'aurez absolument aucune excuse. у вас не будет уже никаких оправданий, Parce que vous étiez là aujourd'hui. потому что сегодня вы были здесь. Vous comprenez? Ici, понимаете? aujourd'hui, c'est la possibilité. Здесь сегодня дается возможность с большой буквы. Rappelez-vous que Запомните, aujourd'hui, c'est le premier jour du reste de votre vie. сегодня первый день вашей оставшейся жизни. Je vous embrasse très fort. Я вас обнимаю крепко.